Ну и снова здравствуйте. Снова мы на рыбалке, снова в Ойкары приехали. Решили опять половить налима. Время сколько у нас? 7, да? 15 минут 8 уже. 15 минут 8 вечера, тоже с ночевкой. Приехали четвером. Азат, Миша там сидят, попробуют пыжика. Ну, а мы сразу пришли с Сашкой налимы, хотим потаскать. Они уже поймали 5 ершей. Вот сейчас мы будем ставить. Только что расставились, палатки поставили. Там палатку поставили. Ну и будем ловить. У Сани, кажется, уже был удар. Ерша сняла. Ну все, не переключаемся, смотрим. Сейчас до пацанов сходим. Народ сидит чуть-чуть. Ветер что-то опять. Да, здравствуйте. Что мы тут делаем? Ерши есть? Все для вас. Все для вас. Пыжика нет, да? Пока нет, но обещался подойти. А чего вы дверь не закрываете? Вам тепло, что ли? Так мы вас ждем, а? А я с пакетом за ершей взять. Пожалуйста. Чего уже? Ну что, начинаем налима долбить. Сделали еще мы этих. Балалайки. Кстати, смотри, я как закрутил. А, так 8. О, клюет. Берет. Очень мелочь мелкая. Что-то мелкое, но берет что-то. Или ленивая, просто что только начинает уже. И еще вся ночь впереди. Тут будем сейчас налимом все разносить. Ну, если будет клевать, конечно. Все, солнце заходит, но пока еще не было клевок. Не, пару раз было, не знаю, что такое. Если не будет здесь ловиться, надо сверлиться, искать, где он стоит. Че, Сань, замерзшая? Да. Хорошо, ага. Ну, там она какая-то лунка, какой-то кажется, меньше растет. Ну, живая? Да, я сломал. Блядь, холодно там. Я тебе говорю, сейчас вот Не, ночь. Вот ночью, если здесь ловиться не будет, пойдем искать. Палатку надо будет переставлять. Что-то пока нет клёва. Солнце зашло. Саня пошел на улицу попробовать. И ветер так и не прекращается. Так, а сколько у нас время? Время 8:30, а еще светло. Все, полярный ноль. Ой, день начинается. Скоро вообще темнеть не будет. Ну давай, подходи уже, пора бы. Пора бы уже. Все уже темно. С палатки вышли, вот так пробурили метров по 10 до Азатовской палатки. Вот у меня была сейчас одна поклевка вот здесь. Сейчас вот тут. Сейчас попробуем рыбачить. Сорвался. Ну что-то маленький как будто был. Здесь еще будем переставлять палатку оттуда. Ну еще в палатке потом попробуем. Сейчас еще не стемнело сильно. Здесь поглубже, чем в палатке. Где-то на полметра. Что, дернуло? Вот у Сашки тоже. Ну все, он выходить начал. Может и в палатке. Слышь, может он в палатке будет? Надо там попробовать будет. О, удар был.
Сидит, ёршик сидит. Пускаем быстро, быстро, быстро. О, берет. О. Есть. Есть. Не хочет заходить. Заходить не хочет. Бля, он тут. Бля, багорик надо, что ли? А? Да. Саня, багорик надо. О, все, пошел. Хороший. О! Фига себе, какой хороший. Вот это хороший. Чтоб палка деревянная была. Ну, килограмм 5, наверное, да? О, красавчик. И кто-то заткнулся. Все, может сюда Всё. палатку переставлять. Так что там? Попробуем там. Ага. О, пошло дело. А то мы что-то заскучали. Пока видно в камеру, я так думаю. Но пока ветер чуть-чуть утих, можем так побегать, рыбачить. Есть! Ах, сошел! Ну, этот поменьше был. О, опять берет. О, есть! Этот... Все, отпустил. Не пролазит в лунку 150-ю. Оп, есть. Да что ты, облет упирается и все. Все, сошел. Бедный еж. Ничего, пойдешь. Еще раз. Облет задевает и срывается, блин, гадость. Сейчас, может, сюда палатку поставим. Попробуем в палатке, если не будет ловиться. Вот здесь хорошо ловится. Во, бьет. Ах, сорвался. О. Давай. Есть. Вот облет упирается и все, сволочь. Лезь. Уже третий, вот здесь надо палатку ставить. Пока ты занимаешься. Давай, лови. О, смотри, как бычок. Мне там тоже было возле дороги. Да нет. Понимаешь, что видишь, крутится там, туда-сюда ходит, бля. О, вот он. Есть? Ага. Тащи. Ах, ты ушел. Ты около льда не сильно не старайся. Он, видишь, крутится, смотри. Жрачка пахнет, бля. Сейчас я поймаю, он еще далеко не ушел.
около льда, осторожно. Ты его вниз не опускай, а держи в натяг. Он когда голову засунет, он сейчас это, запятой становится там. Сейчас хвост выпрямит, он сам вылезет. А так ты его отпустишь. Во-во-во, тяни, тяни. А где у нас багры? Вот он. У меня... Давай, тащи, тащи. Тащи, подожди, он хвост не выпрямил. Он сейчас хвост выпрямит и зайдет. Я потихоньку так поделал раз. Еще не сопротивляется. Сейчас пойдет. Да, он залез уже. Хвост он еще не... Он хвост... Во, теперь хвост выпрямил. Подожди. Сильно только не дергай. О, красавчик какой! Вот это красота! О, какие, по-моему, даже еще мощнее, да? Ну давай, они поели, понимаешь, да? Дурачусь. Ой, я скучал. Красавец, какой красавец. Ага. Ну. Так, мы в палатку зашли. Если жор начался, то мы здесь остаемся. А если нет, переходим на мою вот туда лунку рабочую. Бля, что-то он изогнул меня. Может, из-за этого срывается? Так, что у нас там совершали? 2 осталось. Да пока... Вот это выход был. Тоже девочку топит уже. Они? Замерзли? Потел уже. Цуцики. Ну сейчас посмотрим. Может, только вышел. А если здесь его нету, пойдем, да? Блин, так неохота. Охота. Вот здесь на полметра. Меньше, да? Ну. Сейчас посмотрим, что он скажет. Это место аж переборщили немножко. А чем мы там на ветру будем сидеть? Туда, прям туда-то. Время не тянуть, да? Пока он есть. Ладно, мы, короче, переходим туда, как перейдем, включимся. Ну все, мы переехали. Сейчас будем, надо поймать хоть одного срочно. Сейчас, сколько времени? Без 5:10. Ну все. Давай. Так, перчатки надо одеть, ну и нахрен руки резать. Фу. Сейчас раз и перестанет здесь. О, у меня уже клюнул. На. Он вверху. А как он вверху-то клюнул? Он это, Мишка, вообще сырок выпал, лунку и обратно ушел. Да? Так он у меня вверху клюнул, подо льдом. Вот он, ух ты. Вот, пришли на место. Все, Теперь начнется. Да. Нашли мы тропу эту. Коёрчика не сажала, не случайно. А у меня, кстати, может тоже. Не, одна сидит. Блин, вот этот конус, он хреново проходит, тоже сидит. Блин, чуть-чуть мешает. Ладно. Зато на лиму есть куда складывать, да? Будем ложить колтушку сразу. Бить. О, есть! Вот все он. Вот он, есть! Запятой он становится. Нет, у меня ушел. Все, пошел. Вот теперь хвост. Хвост. Я его еле забагрел. Колотушка, бей его, бей. Печку не разнес. Вот теперь в тепле-то можно рыбачить, да? Ага. Я смотри, его за что поймал-то, еле-еле. Я сошел, бля, пока только до льда вошел. В лунке воронка такая. Полотенце. Что-то
Что-то он какой-то страшный. Ух ты, вот он сидит, Рука загибается. А что-то... Вот так поставить. Вот голова проходит, еще подожди чуть-чуть, потому что у него хвост запятой белый. Крутится. Сейчас. Он выпрямится, он загнул Ага. хвост. Я голову еще не довел. О, нет. Стоп. У тебя те же бумажки. Ох ты, сошел, все. Сошел, не оторвал. Ага. Нет. Тройник там, крючок, посмотри. Крючок-то нормально. Блин, как мне так сошел? О, берет. Ах ты. Я дергаю что-то рукаш. А на земле только начинаю чувствовать, что он поднял. Че, съел что ли? Ерша съел что ли? Сволочь, утащил. Вон мороженое-то прицепи. На этого я уже сколько поймал. Сейчас вот этот обгрызок. Давай. Он там стоит. Стоит. Ты потом эти налезки еще заусенцы надо проверять. А. Вот он уперся. Все, пошел. Тихо, подальше. Блять, попасть не могу в него. Неудобно палатки, блядь. Палатки неудобно. Сейчас он О. по ноге. Вот это хорошо взял. Че, опять на эту ловить? А что, попробуем? Попробуй. Че, хватит его бомбить? Или еще надо? Бля, мы тут все эти Что? двери запачкаем. Вот он. Ох, есть. Есть? Угу. Маленький? Ага, такой идет. Нормальный. Ой, красавец. Эй. Тут печку нахуй взрывами разнесет. Печень. О, Вот, вовремя ушел, бля. что, хватит или еще побить? Не, главное, чтобы прямо был просто. Бля. Ерши так не ловятся, как налимы. Там что, я леску твою? Нет. Бля, их выпрямлять надо там еще, Саня, потом. Ага. А то они тогда, помнишь? Неудобно было, но машину Неудобно. были. Ты что, без перчаток? Ты перчаток вытаскивал? Все, сел нам. Нет. Голову сожрал. Головы нет. Сейчас я поймаю его. Да, сейчас он сам поймаю. Сам поймаю, он мой, он уже тут. О. Давай. Есть. Бля, без перчаток тяжело. Пошел. Вот теперь хвост застрял. Давай, надо вытащить. Не вытаскивай полностью. Я его сейчас цукну его. Наоборот, разворачивай как можно. Сука. Где? Багорик, нет, стоит, он куда развернется. Ай. Тупой. Ушел, что ли? Не. Он не уйдет. Бля. Дай-ка себе свой багор достану. Надо достать. О. Тащи. Полка. Все разнес. Тебя ведь попасть, бля. Сейчас оглушил меня тут. По башке, бля.
Так, надо проверить. Не, потом на панику стукнешь, пока не боюсь на него. Ох ты, ой, сорвался. А где? Вон мой багорик, бери. Ага. Маленький, Ох ты сошел, блин. сошел. Ну, только легенький, слышал, ну, мелкий. Ух ты, блин, со дна взял. Сожрал, что ли? Вот да, что так вот ходуном ходит. Помню, жарко стало, но печку-то не знаю, топить. Я все, кажется, снял. Даже пара нету. Вот смотри, сам этот конус застревает. Блин. Ох ты, вот это хороший. А чё у меня не лезет? Нет, есть. Сидит? Ага. Да. Вот это я тропу нашел, да? Ага. Бля, вовремя это сделали. Пробурились, бля. Угу. Бля, пока не дергать, что ли, мы-то сейчас вдвоем замучимся. Да, это не очень-то большой. Вот так вот вытаскивать. Не матерись. Ой, вот так вот. И все, не буду у нас печки ломать. Так, Ёршик-то сосел. Сань, выкидывай туда или Ага. сюда будешь. Какая Без разница? разницы. Так, просьба, экономни, пожалуйста, ловите. У нас... Мало еще. Что ты, заходи на наше веселье. Не, пока я. О, знаешь, как Аж спотели мы, блин. Тихо, я вон еще вытащил. Еще одну? Сейчас только что. О, Всё, о, передать. есть, Крючок? Крючок, да? Ну, поводок Да, передай. там я этот возьму. есть. Что-то маленький. Стукнего. Маленький не надо будет. А что, можешь отпустить его? Да, маленький. Он не заглотнул. Мы же не такие звери, блин. Все, мамку зови. Блин, он сейчас хрен перевернется. Но уйдет сейчас потихоньку. Задом. Ладно, мужики. Давай. Так, ты думаешь, он ушел или там стоит? Мне кажется, он там Попробуй. стоит. Не ушел. Что-то резко перестал. Не надо этого делать. Надо его подозвать, подолбить. О! Блин, у меня этот налим тут вылез. Вытащи его, да и все. Смотри, руками ловим на лиму. Во, видишь? Его надо... Не, его надо просто А, не головой головой. туда вниз. О, сейчас уйдет. Вот они. Кто там не придет, бля. Да я говорю, он не развернется. Он сейчас должен развернуться. Сейчас он, Надя, позовет. Ох ты, вот, О, ух ты, видишь, вот она. сразу. Малыша отпустили. Ага. Вот, уже побольше, да. О. Ух ты. А то он есть? Не, это другой. Не, маленький. Ну тогда отпускай. Видишь? Отпускай. Только головой вниз. Ты что думаешь, тот-то потемнее был, это смотри, светлый какой. Ага. Че, отпускай? Да, головой вниз. Что с ним делать? Ага. Собаки у нас тут поселковые, хотят налимов утащить. Ну ладно, одного-то можно было бы маленького отдать. О, есть. Со дна берет. Блин, опять хороший. Колотушка сразу. Ой. О, это серьезный парень. Стукни ему сразу, он не сдвигался здесь. Никодим. Ох, что-то... А не, какой?
Средний. Ох, ты, вот это хороший, хороший. Удар, да? Удар-то хороший. Опять подошли, да? Ну меньше 2-то нету. Ой, вот он пошел. Так, колотушка у меня. Колотушка, колотушка. О, Блин, у меня пошел. уже весь позвонок у него поломался. Что, на голову поймался? Ага. Как я говорю, надо ерши это резать. Вот это хороший. Ты мне по голове. О, доставай. О. Славное ухо будет. Не надо бегать по этим жерлицам, да, бля? Ну, нахрен иди, я все руки поранил тогда. И все жерлицы поломал. Так что, он схватит и... Как магнит подтягивает, там, засасывает. А потом срабатывает, когда уже у него из задницы торчит. Сейчас печку затопим маленечко. Бля, вот это он вжарил. Все, брикет 2 поставлю, или один хватит? 2, 1, да. Один. Че этот вот большой, небольшой, маленький, да? Или что? Да не, пойдет. Пойдет? Пойдет. Газ добить. Ой, отдай ерша. Надо ножницы, где ножницы? Операция. Да? Операция. Так, этот, поджигалку. Это у нас первый год. Сколько рыбачим, первый год мы так по налиму все прикольнулись, да? Не забывайте, баллоны на печке не ставьте. А то потом в ушах звенит. Есть! На самку, видал как? Ага. Вот, давай, давай, давай. Давай, давай. Давай. Ух ты, он. Пошел бы. Такие разных цветов, да? Ага. Такие разные цветов. Стой. Блин, у него, смотри, он же головку засасывает туда. Палку возьми. О, бля. Ух ты, вот он сидит, бля. С двумя руками. Это рамки. Так, твоя леска. О, какой он дерзкий-то, бля. Фига себе. Как, смотри, как скачет, бля. Все. Бля. Все. Нормально. Пойдет. 13. Что-то знакомое. Это сейчас здесь 13, да? Да. И там, считай, 4 или 5. Если Азат еще не поймал. Ага. Короче, уже 16 точно есть. 17. Фу. Небо ясное, что-то северное сияние давно не было. Ага. Нету ничего.
Вот это разгорится. До пацанов схожу, прогуляюсь. Может, туда все дрова у них, пускай здесь дрова летают, утащим дрова. Какие? Вот это хорошо. Вот это хороший, кажется. Я его не даю. Он... Ох. Ух ты, блин, он там мощный. Да, не влазит да, морда. Бля, мы его... Чё, он хрен пройдет, походу. Смотри, что делает. Может пролезет, или багром попробовать, сколько достанет. В шпунку залез, бля. Бля, он лес скоро терет там. Ага. Смотри, что делает. Бля, вот это хороший я поймал. Блядь, руки режет. Да. Ой. Багром может помогать. Не хочет 150-ю лезть. Все, он головой застрял. Лом, попробуй это достать. А? Багром попробуй достать. Этот маленький. А мой подлиннее будет, да? Твой подлиннее. Вот только он хиленький какой-то. Да, это все. Одно название только у него, бля. Я даже не достаю его. О, голова пролезла, сейчас хвост ждем. А, хвост? Выпрямится пусть. Сгибается. Этот килограмм 6 точно есть. Все, застрял он. Куда назад пошел? Да. Может останется. Это надо ходить под подлокотники или под коленники. Бля, складывается. Вот он. Достаешь? Ага. Ага. Какой чек. Как тебе прям все поняли? Тихо, тихо. Не, это... Блин, ну-ка, своим попробуй-ка. Мой складывается, блин. Ну-ка, подержи. Достал? А. Штука его сразу по морде. А, ты за это поймал сюда? За мормышку. Ага.